Мне это стоило чуть ли не головы. Стать изгоем и столкнуться с травлей. Говорят, что виднее со стороны, но под ногами одни и те же грабли. А ведь у зависти зверский аппетит, острые зубы, когти и дикий взгляд. Людям не нравится, когда ты впереди, но разве это повод смотреть назад? Мне это стоило бессонницы и пустот, осуждающих возгласов и слюнявых уст. Мне всегда говорили, что я не тот, что я не туда, глупец, стремлюсь. Можно верить в людей, но доверять им нельзя. Иногда у врагов лица самых близких друзей. К сожалению, уже научились пиздеть глаза, не оставив нам шанса вычислить, кто злодей.